Финская сауна. Достаточно долгое время бани и сауна, и разделение между ними было условно. Начиная с 80-х годов финны начинают активно изготавливать электрические печи-каменки, которые ставятся прямо в квартиру, и, соответственно, прямо там можно зайти в помещение, включить, нагреть парилку до высокой температуры и как следует попариться. Такой режим использования приводил к тому, что парное и помывочное помещение разделялись. Соответственно, в парилке было не очень влажно, но при этом тены нагревали помещение до высокой температуры. То есть, если мы говорим о том, что представляет собой современная финская сауна, это именно высокая температура, порядка 80, 90 и даже 100 градусов для тех, кто любит погорячение, но невысокая влажность. Финская сауна для тех, кто любит пожарче.